Добрый день! Следующая у нас сказка Михалкова «Мошка». Обидел большой медведь маленького зайца. Смотрите, зайка тут. Поймал и ни за что, ни про что отодрал за уши. Одно ухо совсем на бок свернулось. Выплакался заяц, отошел. Отошли у него уши, слезы высохли, и обида не прошла. За что пострадал? Не ровен час. Опять на косолапого нападешь, это к ушей не наберешься. А кому жаловаться, когда медведь сильнее всех в лесу, волк с лисой? Они первые дружки и приятели, водой не разольешь. У кого защиты искать, вздохнул заяц. У меня, пропищал вдруг чей-то тонкий голосок, спросил заяц левый глаз и увидел комара. Какой из тебя защитник, сказал заяц. Что ты, медведя, сделать можешь? Он зверь, а ты мошка. Какая в тебе сила? А вот увидишь, ответил комар. Смотрите. Вот маленький комарик, а вот зайка. И комарик решил защитить зайца. Намотался медведь жарким днем по лесу, разморило его, уснул косолапый, прилег в малинке отдохнуть. Только глаз закрыл, слышит над ухом. Дзю-дзю-дзю. Узнал медведь комариную песню. Приготовился, стал ждать, когда комар ему на нос сядет. Кружил, кружил комар вокруг да около, и, наконец, сел медведю на нос, на кончик носа. Вот смотрите, белочки в лесу, тут рябинка растет, ягоды. Какой красивый лес, шишки от елочки. Медведь, недолго думая, развернулся с левой лапы. Хвать себя изо всех сил по носу. Будет комар знать, как медведю на нос садиться. Смотрите, медведь как дал себе по носу. А комар в это время улетел. Повернулся косолапый на правый бок, закрыл глаза. Не успел зевнуть. Слышит снова у него над самым ухом. Дзю-дзю-дзю-дзю. Видно, увернулся комар от Мишкиной лапы. Лежит медведь, не шевелится, притворился, будто спит. А сам прислушивается, ждет, когда комар себе новое место для посадки выберет. Видите, Мишка притворился, что спит, а комарик тут как тут. Дзю да дзю, дзю да дзю. Комар тоже, его не проведешь, очень хитрый. Звенел, звенел комар, вдруг медведя, вокруг медведя, и вдруг перестал. Улетел проклятый, подумал медведь, и потянулся, а комар тем временем неслышно на медвежье ухо опустился и в самое ухо залез. Да как уснет его, подскочил медведь, развернулся с правой лапы. Да так дал себе по уху, что из него самого искры из глаз, что у него самого искры из глаз посыпались. Забудет комар, как медведя, жалить. Почесал косолапый в ухе, лег поудобнее, теперь можно спать. Не успел глаза закрыть, слышит опять над ухом, над головой. Дзю-дзю-дзю, что за неважно. Что за наваждение? Да чего живучая мошка? Припустил медведь бежать. Бежал, бежал, изо всех сил выбился. Под куст свалился, лежит, дух переводит. Сам прислушивается, где комар? Тихо в лесу, темно, хоть глаза выколи. Все звери и птицы вокруг давно уже седьмой сон видят. Только один медведь не спит, мается. Видите, побежал медведь, а комарик за ним летит.
Вот напасть, думает медведь, довел меня какой-то глупый комаришка до того, что теперь я сам не знаю, медведь я или нет. Хорошо еще, что мне от него удрать удалось. Теперь-то уж я засну. Забрался медведь под ореховый куст. Закрыл глаза, задремал. Начал медведю сон сниться, будто он в лесу на пчелиный улей набрел. И в улье меду хоть отбавляй. Запустил Мишка в улей лапу и вдруг слышит «дзю-дзю». Догнал таки комар медведя, догнал и разбудил. Звенел комар, звенел, замолчал, молчит, будто куда провалился. Подождал медведь, подождал, потом забрался поглубже под кусты, глаза закрыл, только задремал, пригрезился, а комар тут как тут. Опять дзю-дзю, вылез медведь из-под куста, заплакал, вот привязался проклятый, ни два тебе, ни дна тебе, ни покрышки, ну погоди же, до утра не засну, а с тобой разделаюсь. Смотрите, как Мишка аж заплакал, с ночь ему спать охота, а он никак не может уснуть. До самого солнышка не давал комар медведю спать. Измучился, извел косолапого. До самой утренней зорьки не сомкнул медведь глаз. Всего себя до синяков исколотил. А комара так и не прикончил. Зашло солнышко. Выспались, проснулись зайцы и птицы в лесу. Поют, радуются. Только один медведь не рад новому дню. Утром повстречал его на лесной опушке заяц. Бредет лохматый медведь, еле ноги передвигает. Глаза у него слипаются, так спать хочется. Смотрите, какие глазки узкие, весь измученный идет, за палочку держится. А зайка веселый, выспался хорошо. Уши посмеялся же заяц над косолапым, от всей души посмеялся. Ай да комарик, ай да молодец! А комар легок на помине. Видел медведя? Видел, видел, отвечает заяц. Держись от смеха за бока. Вот тебе и мошка, сказал комар. И полетел. Дзю! А я ведь был не один. Вот такая история приключилась. Зайчику помог и спас его маленький комарик. Хотя и медведь очень большой, но комары они надоедливые. И поэтому всего Мишку измучил косолапого. Подписывайтесь на канал, ставьте большой палец и жду ваших ответов и пожеланий, что вы хотите услышать. До свидания.